Банда. Band. Слово «банда» пришло из итальянского языка. Банда. Под этим словом мы понимаем группу людей, совместно совершающих грабежи, убийства, насилие и тому подобное. Как синоним к нему – шайка. А вот шутливо мы можем так называть шумную озорную компанию. Как синоним – ватага. Банда мальчишек. На танцы пошли всей бандой. А также нам знакомо слово «джаз-банд». В английском языке это слово имеет гораздо больше значений, и в том числе как амоним. «Band» — это также повязка, от которого у нас появилось слово «бандаж». Поэтому, сделав сравнительный анализ, вы легко можете запомнить и все английские значения. «Band» — банда, шайка, как синоним «gang», а также «отряд». Группа людей, group, как синоним. Группа музыкантов, оркестр, обычно без струнных инструментов. Jazz band, джазовый оркестр, jazz band. Military band, военный оркестр. School band, школьный оркестр. Плюс стадо, стая. Как синонимы flight, flock, herd, band of caribou, стадо карибу. Карибу – это северный олень. Band of buffalo, стадо бизонов. Band of horses, табун лошадей. Band of birds, стая птиц. Band of wolves, стая волков. Как устойчивое выражение, when the band begins to play, когда положение становится серьезным. Band может выступать и в роли глагола объединять, соединять. To band various opposition groups together, объединить различные оппозиционные группировки, а также объединяться, собираться, что равняется band together, unite, как синоним. They banded themselves together for protection, они объединились для защиты. We must band against a common enemy. Мы должны объединиться против общего врага. У слова band есть амоним. Напомню вам, что амонимы – это такие слова, которые пишутся и звучат одинаково, но имеют совсем другие значения. Band – тесьма, лента, повязка, поясок, ремешок. A headband – шляпная лента. Кайма, кромка. Бандаж, связка, вязанка. Faggot band, вязанка хвороста. Как глагол завязывать, связывать, соединять. Bind, как синоним, tie together. А также кольцевать. Птиц. Обрамлять, оставлять след в виде кромки, каймы, а также перевязывать. Не путайте с созвучным также словом «band» – загибать, поворачивать, поворот. Знакомое нам слово «bandage» – бандаж, специальный пояс или плотно прилегающая повязка. Бинт – перевязочный материал. To apply bandage – to put on a bandage – наложить повязку. To remove a bandage – снять повязку. Как глагол «бинтовать» – накладывать повязку, перевязывать. Равняется «bandage up». Как синоним «dress». The nurse bandaged up
Настя Кат, медсестра перевязала ужасную рану. Если слово «band» в английском языке звучит не совсем похоже на наше слово «банда», то другое слово с этим же корнем «bandit» звучит куда гораздо ближе к нашему слову «бандит». «Bandit» – «бандит», «разбойник», «brigand» как синоним. На этом все, дорогие друзья. Если вам нравится то, что я пишу, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Буду вам очень благодарен, если вы оставите несколько слов в комментариях. See you later!